Друзья, всем привет! С вами Павел Сидорик, и это канал о ремонте и отделке. Наконец-таки я начинаю работу в своем новом проекте. Ремонт новостройки от А до Я, как не сойти с ума до новоселья. Изначально в этом ролике я планировал показать лайфхаки, которые сделал для ремонта своими руками, также дать полезные советы и показать демонтажные работы. Но по итогу у меня ролик получился 50 минут, поэтому я решил его разделить на две части и сделать демонтажные работы отдельно. В этом ролике мои самоделки, полезные советы, подготовка к ремонту, ну и конечно же все посчитаем. Поехали! Одна из главных проблем ремонта – это перемещение большого количества тяжестей, начиная от мусора, заканчивая строительными материалами. Причем, что перемещения могут быть как по квартире, так и с улицы в квартиру или наоборот. Я решил сделать самодельную тележку большой грузоподъемности, которая помогла бы мне решить эти проблемы. При этом потратить минимальное количество средств. Для реализации этой идеи я достал свой набор юного сварщика, полуавтомат и отрезную пилу по металлу. В магазине купил 4 поворотных колеса диаметром 125 мм. Они как раз идеально подойдут для моей тележки. Резиновое покрытие не будет портить плитку в подъезде. Каркас буду делать из профильной трубы квадратного сечения 15 на 15 мм. Делаю такую тележку первый раз. Можно было, конечно, купить, но покупная стоит примерно в 5 раз дороже самодельной. Размер у тележки такой, чтобы она свободно помещалась в лифт, но при этом была относительно грузоподъемной. Расчет был на 3 лежащих рядом мешка сухой смеси, например, штукатурки. Отрезанные до нужных размеров профили сразу очищаю от заусенцев болгаркой с лепестковым диском. Слишком большую тележку делать нецелесообразно, так как она будет не маневренная. И все равно больше чем 150-200 кг в одиночку увезти вы не сможете. Проверено на собственном опыте. Каркас собираю на полу. Свариваю при помощи полуавтомата. Для удобства использую сварочные магниты. Колеса решил разместить таким образом, чтобы они не выходили за границы тележки. Для этого дополнительно привариваю по 2 профиля. После сварки все углы закругляются, чтобы не пораниться в процессе эксплуатации. Колеса к тележке просто привариваю. Мне не важен внешний вид, самое главное, чтобы тележка была надежной и грузоподъемной. Проверяем, как прогибается профиль. От нашего веса он совсем не прогибается. В качестве листового материала использую ДСП от старого шкафа. Кто смотрел мой прошлый проект, такой же материал я использовал для опалубки в санузле. У меня еще осталось несколько листов, так что возможно еще увидите этот старый шкаф. Очень часто подписчики задают мне вопросы по шумоизоляции, какую выбрать, а самое главное, как правильно рассчитать. Сейчас появилось первое на рынке мобильное приложение для расчета звукоизоляции. Вы в нем найдете всю необходимую информацию, чтобы подобрать готовое решение для пола, стен, потолков и перегородок, выбрать подходящую систему под свои запросы, составить точный список материалов, подготовить итоговую смету по звукоизоляции и узнать свою скидку.
сохранить расчет и отправить его для консультации с специалистом. Удобный интерфейс и разнообразные фильтры позволяют сориентироваться в многообразии конструкций и выбрать оптимальный вариант по уровню шума, толщине, стоимости и другим параметрам. Приложение предназначено как для профессионалов, так и для тех, кто занимается ремонтом впервые. Приложение «Звукоизоляция», калькулятор решений от Technosonus уже доступны в Google Play и App Stores. Ссылка будет в описании. ДСП буду приклеивать, поэтому решил почистить профиль болгаркой для лучшей адгезии. В качестве клея использую полиуретановый клей Герметик. Железо и дерево между собой держат очень хорошо. После нанесения сразу приклеиваю лист. Теперь можно сделать ручку. Для изготовления использую тот же самый профиль. Отмеряю и отрезаю в необходимый размер. Складываю каркас на полу и свариваю. Высоту ручки делаю под свой рост, чтобы было удобно катать тележку. Посередине дополнительно делаю еще одну перемычку. Затем готовую ручку привариваю к тележке. Провариваю все сплошным швом, так как на этот элемент тележки нагрузка будет большая. Дополнительно делаю две небольшие боковины по диагонали. Тележка готова, можно устроить тест-драйв. Вес одного человека для нее оказался маленьким. Последующая эксплуатация показала большой запас прочности. Когда я делал тележку, то думал, что если вдруг каркас окажется недостаточно прочным, то можно будет доварить какой-нибудь профиль и усилить конструкцию. Но по факту запас прочности оказался очень большой. На момент записи ролика на тележке уже было перевезено из квартиры на улицу, из улицы в квартиру примерно где-то 25 тонн мусора и строительных материалов.
Понятно, что во многих домах есть лестницы, по которым тележку не спустишь, но тележка помогает даже на короткие расстояния от квартиры до лифта, от подъезда до контейнера. Представляете, что такое перенести в руках 25 тонн груза даже на небольшое расстояние? Стоимость всех материалов примерно $25. На работу ушло 3 часа. Смета на материалы и работу. Вторая вещь, которую я решил сделать, это полноценный умывальник. Раковина со смесителем, где есть горячая и холодная вода, и вся эта конструкция должна быть подсоединена к канализации. Сначала у меня возникла мысль купить бэушную мойку и смеситель. Но после того, как я проанализировал цены на мойки и смесители, в принципе понял, что нецелесообразно покупать БУ. Была куплена новая мойка из нержавейки. Устанавливать ее можно разными способами. Есть вариант врезать в шкафчик на полу или прицепить на металлические кронштейны к стене. Мы решили сделать каркас из обычных деревянных брусков, для того, чтобы вся эта конструкция была мобильной. Ее можно было переставлять или перевозить с объекта на объект. В принципе, в этом процессе нет ничего сложного, поэтому заострять внимание на мелочах не буду, а просто покажу всю работу. С размерами определяемся на месте по факту. Высота установки будет 87 см. Между собой бруски крепятся саморезами по дереву. Для жесткости конструкции к ножкам прикручиваются перемычки. Они же будут и опорой для полки. Обязательно нужно сделать полку, чтобы можно было ставить жидкое мыло и бумажные полотенца. Полку делаем из ДСП от старого шкафа. Далее устанавливаем на мойку смеситель. Смеситель недорогой, китайский, но свою функцию выполняет и вполне себе прилично работает. После смесителя приступаем к сборке сифона. От застройщика на кухне 2 запаянных выхода на воду и выход на канализацию. Теперь каркас мойки можно подключить к коммуникациям. В магазине купили кусок трубы и выходы на воду. Водорозетки. После того, как сделается сантехника, эти водорозетки можно будет через муфты припаять на другом объекте. Умывальник готов. Теперь можно помыть руки и умыться. Не хватает только бумажных полотенец. На самом деле, эту простую конструкцию сложно переоценить. Одно дело мыть руки, умываться и мыть инструмент в ведре со шланга, который торчит где-то из унитаза, а другое дело использовать полноценную мойку. Такие простые вещи напрямую влияют на производительность и желание работать. Здесь вы можете посмотреть стоимость материалов и работ. Стоимость работ – это стоимость часа, который обычно берут отделочники за часовую работу в среднем по Минску. Обязательно перед началом ремонта нужно заклеить все окна и радиаторы. Для заклейки окон лучше всего подходит лента ПВХ Blue Dolphin красного цвета. Эта лента не оставляет следов клея на основании даже после длительного времени пребывания. На моем прошлом объекте по ремонту хрущевки получился непреднамеренно маленький эксперимент. Окна были заклеены более 10 месяцев этой лентой. Ко всему прочему, сторона квартиры солнечная. Я уже думал, что мне придется сдирать клей с рамы, но, к моему удивлению, лента ПВХ даже после длительного пребывания на раме не оставила ни одного следа от клея. Обычно в процессе ремонта окна переклеивают несколько раз. При помощи этой ленты можно заклеить окна один раз на весь ремонт. Это же касается входной двери и радиаторов.
Теперь окна мне нужно заклеить на новом объекте. Сам процесс оклейки простой. Используется строительная пленка и лента ПВХ. Пленка приклеивается посередине окна на маленькие кусочки клеящейся ленты. Затем окно проклеивается по периметру этой же лентой. Точно так же заклеивается и подоконник. Ручка сначала обматывается пленкой, затем сверху заклеивается лентой. Важно, чтобы она осталась в рабочем состоянии, так как окно открывается. Радиатор просто оборачивается пленкой и по периметру проклеивается малярной лентой. Таким образом заклеиваем все окна. Главное заклеивать так, чтобы все створки открывались. Если окна после застройщика пыльные, то желательно их протереть, чтобы лента не отлипала. Солнечную сторону я всегда заклеиваю дополнительно фольгой. Солнце это, конечно же, хорошо, но в ремонте чаще мешает, чем помогает. Во-первых, нагревает квартиру. Во-вторых, засвечивает лазерный луч. В-третьих, в моем случае мешает снимать. Любой ремонт начинается с демонтажных работ. Даже если это новостройка, здесь есть все равно что демонтировать. Демонтажные работы – это мусор и, соответственно, мешки для мусора. Самое разумное решение по мешкам – это покупка БУ мешков. Мешки из-под крупы, сахара, полипропиленового сырья отлично подойдут для этой работы. Для сравнения, хороший белый плотный БУ мешок на сайте стоит 25 копеек. Точно такой же мешок в магазине строительных материалов стоит 69 копеек. В этот раз мне повезло, привезли практически новые мешки, такое тоже бывает. Мешки для мусора все равно выкидываются вместе с мусором. Для моего ремонта нужно 600 мешков, на таком количестве получается значительная экономия. За что я люблю ремонт в новостройках, это то, что там всегда есть лоджия с окнами ПВХ. Фактически это получается герметичная комната, куда можно сложить весь инструмент и устроить раздевалку. Во время пыльных работ это очень здорово помогает, потому что инструмент остается чистый и его потом не надо протирать. Перед тем, как приступать к демонтажным работам, мы вынесли весь инструмент и вещи на лоджию. Все останется чистым и не нужно будет протирать пыль, а это, соответственно, экономия времени. Еще один простой совет. Перед началом ремонта сходите в страховую компанию и застрахуйте свою квартиру и ответственность перед соседями. Думаю, многие сейчас подумают, зачем страховать, квартира еще не сделана, лучше застраховать после ремонта. В процессе выполнения ремонта очень часто бывают затопы и уже могут затопить то, что вам сделали, например, потолки из гипсокартона или шпатлевку, а также авария может произойти у вас в квартире, и вы можете затопить соседей. Поэтому лучше всегда перед началом ремонта оформить страховку, а самое главное – ответственность перед соседями. Перед тем, как приступить к ремонту, нужно в своем товариществе взять схему расположения коммуникаций, в частности отопления, то есть трубы, которые идут под стяжкой. А также следует раздобыть ключ от электрощитка и щитка с тепловыми сетями, то есть соответственно с вашим отоплением. Ну что, подготовка закончена. Теперь можно приступать к демонтажным работам. Это вы увидите в следующей серии. Ролик подошел к концу. Если вам понравилось, то, конечно же, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Желаю всем хорошего настроения. До новых встреч!